Так, народ, сделаем эксперимент. На микрофоны эту защиту. Посмотрим, как она работает. Поднимем микрофон. Камеру поднимем наверх, посмотрим, как она работает. Сейчас выпустим. Есть. Ну а потом посмотрим. Опять пусть там поработает, а потом поднимем, потом опустим. И это. И снимем. Посмотрим, если будет чувствоваться разница.
ты готов получить. Если заработаешь, то нет. И еще 5 минут послушаем, что там вообще то же самое. И воздух, и ветер, и вода, трамвайки. Так, погнали.
Тест закончили. Посмотрим, что из этого получится.